на канале Мы сегодня будем ловить рыбок, бутылка. Мы туда насыпали еду и камушек. и мы будем ловить рыбу в бутылке, не на удочке. Правда? И что, получится? Получится. Получится? Покажи, ты приготовила ловушки для рыбы. Покажи, что тут есть. Пластиковые бутылки. Да. Там камушки. Наверное, для того, чтобы бутылки были тяжелые, их ветер не унес, да? Да. И хлеб внутри. Да. Туда должны заплывать рыбки за хлебом. Да. И я чуть-чуть съела. И ты чуть-чуть хлеба съела. Да. Моя хлебная девочка. Булочки, печеньки, хлебушек, корочки, все любишь. Сейчас ты будешь погружать свои ловушки в море? Да. Давай, Пошли. пошли. Сегодня немножко волны, потому что ветер, да, из-за ветра. Смотри, кораблики вдалеке. Здорово. Понесли наши ловушки? Да. Давай. Шачками будем. Ты будешь очки одевать? Да. Будешь нырять и ложить ловушки? Или под водой наблюдать, заплыли рыбки в твою кормушку? Но мы их не будем кушать, да? Мы их просто поймаем, посмотрим на них. Работает наша кормушка-ловушка. И потом выпустим, да? Да. Да, правильно. Пусть плывут, пусть живут дальше. Да. Да, не начнем. Да, хорошо, давай. Посмотрите, Элиф никак не дойдет до рыбок. Вот посмотрите, чем она занимается. Хлебушек, который привезли рыбкам, одна маленькая девочка все съедает. Ну хорошо, что ты ходишь на танцы, и поэтому ты у нас худенькая и стройненькая. И твоей любви к хлебу может быть что? Большой животик. Я шучу, кушай, моя ласточка, приятного аппетита. Спасибо. Застеснялась, засмущалась. Скажи, мама, не заглядывай мне в ротик. Ладно, пойдем к рыбам. Удобно? Да. Маска, у нас что-то случилось? Мы не смогли ее одеть? Да. Одели очки. Да. Ведь я буду рыбок ловить. Давай. Давай, я за тобой не пойду, тут такие камни большие. Я чуть не упала вместе с камерой. Тогда бы была подводная съемка. Я так споткнулась. Ты тоже тапок потеряла? Тапок уплывает. Уплывает тапок. А я рыбок хватаю. Давай. Ну, так не получится нам. Смотри. Элиф, смотри, где твой тапок уже. Тебе нужно... Ты меня не слышишь. Элифочка, ловушку нужно поставить. Так рыбки не будут плыть. Нужно установить ее, чтобы она стояла. Ловушку нужно поставить, чтобы она стояла. Тогда рыбки сюда будут заплывать. Да, пойдем поставим, она будет стоять. Хотя, конечно, сегодня такие волны. Наверное, не очень удачная идея для рыбалки. Попробуем. Посмотрим, что получится. Парашюты. А мы тоже недавно летали на парашюте. Понравилось? Да. Идем. Дай, как я помогу тебе установить, чтобы стабильно было. Мы по-прежнему боремся с волнами и пытаемся поставить нашу бутылку. Туда нужно побольше камней. Очень тяжелая получается. Да, ну хорошо, ты как раз прикорм сделала. Прикармливаешь рыбок, чтобы они сюда приплыли. Рыбачка.
Добавили камушек, чтобы уже не переворачивалась, не падала. Сейчас мы еще ложим камни. Еще камни? Может, достаточно? Давайте еще. Давай, я ответственница, давай еще попробуем. Просто если бы море было спокойное, тогда бутылка бы не переворачивалась. Но из-за волн переворачивается, и вот так получается. Хорошо, давай немножко водички отольешь. Давай. Попытаемся туда хлеб засунуть. Мы уже делали такое. Ловили рыбку при помощи 5-литровой бутылки. У нас получалось. Ну, правда, море тогда было без шторма. Тихое, спокойное. Так, давай хлебушек. Хлебушек. Давай, много осталось. Пойдем? Пять, давай где-то недалеко попробуем поставить. Посмотрим, что получится. Я буду идти осторожно, потому что у меня сегодня не подводная камера. Если я упаду, будет очень смешно. В принципе, можешь здесь ставить. Здесь ставь. Устанавливай. Давай, вот здесь, где ты первый раз попробовала. Давай немного ровно. Что, он падает? Держи. Здесь нету рыбок. Нету рыбок? Да. Ну, конечно, мы их сейчас распугали. Давай уйдем. Придем попозже. Надо уйти и прийти попозже. Да. Или давай, знаешь, рыбалка, это же вообще для мальчиков. Давай папу позовем, попросим, чтобы он нам установил. И потом посмотрим уже, поймаем рыбок или нет. Плаваешь? Да. Рыбка ловится, да? Похоже, да. Ну ты плавай подальше от нашей. Плавай подальше от нашей ловушки, чтобы рыбок не испугнуть. Ловушка у нас там виднеется, а мы здесь будем купаться. Пойдем перекусим. Пока будем ждать рыбку, пойдем перекусим. Маленький пикник, пошли. Пока ждем рыбку, ты решила перекусить. Да. Фанта. Смотрите, два парашюта. Два парашюта. Нет, там. А, с другой стороны, сейчас. Да, два парашюта вдалеке. А ты на каком летала? На желтом? Ты на желтом летала? Нет, я летала На разноцветном. Не было страшно? Страшно не было, было классно, да? Да.
Хватит хлеб жевать, может у тебя бутерброд. У нас есть бутерброд с сыром. Хотя бы печенька. Или просто хлеб и фанта. А, Оливка? Когда Элиф не нравится вопрос, она делает вид, что она ничего не слышит. Ну ладно, приятного аппетита. Ждем рыбку. Нам не терпится посмотреть, что-то получилось поймать или нет. Не кушать, просто посмотреть и выпустить назад. Нет, кушать не будем, назад выпустим. Не получается? Рыбу поймать не получается. Я попробую на крючке мою. Да, потому что волны, поэтому не получается. Кормушки мы наши установили, но, к сожалению, ничего не поймали. Ну ладно, давай в следующий раз попробуем, да? В другой день придем, когда погода будет тихая, спокойная, водичка будет тихая. Выныривай! Давай попрощаемся с ребятами. Пока-пока! Будем пытаться еще рыбок поймать. Спасибо, что смотрели наше видео. Всем пока! Подписывайтесь на наш канал. Пока-пока!